Всем доброго дня, в эфире Ветер Чурчхе. Неуклонно мы продолжаем снимать для вас информационные выпуски. Легко и незатейливо, чтобы не травмировать вас негативом. Ты думал, я одна? Ты думал, я с тобой? Ты правда думал, я твоя? Неожиданно Трамп объявил о временном моратории на удары по энергоструктуре Украины на неделю. На недельку до второго. Киев тут же вцепился в эту новость, как кот в сало. Зная сущность Зеленского, все прекрасно понимают, что это совсем ненадолго. Удары продолжатся. Короче, мы в кальянку сейчас приехали, покурили, посидели. Девушка, давай познакомимся. Я не знакомлюсь. И всего А хорошего. что, королева, что ли? В офисе Зеленского царит приподнятое настроение, снова понеслись заявления о невозможности отдачи Донбасса. Сами же украинцы на все эти заявления Зеленского реагируют весьма остро. Куриш! Куриш! Дивись мені в очі! В Киев поляки тут же потащили всякие промышленные генераторы. Допомога від наших польських друзів. Це волонтери, це польське суспільство, яке зібрали в дуже короткий час гроші на те, щоб допомогти киянам пережити вкрай складні часи. Но тут случилась незадача. На недельку до второго я уеду в Комарова. Ну а вы не забывайте подписываться на наши чудесные новости. Только мы вам расскажем, какие тектонические столкновения происходят в мире. Между западниками и славянофилами нет. Между архаистами и новаторами нет. Между концептуалистами и неконцептуалистами не то. Эта трещина произошла между параноиками и шизофрениками. США развернули 8 эсминцев и авианосец вблизи Ближнего Востока. Извините за тавтологию. Иранцы отвечают, что у них тоже всякого летающего железа хватает, и они устроят американцам бакшиш-кирдык. Расслабляться в геополитике нельзя, с тебя в раз штаны спустят. Я буду очень умной. Кая Каллас похвасталась, что читает книжку по истории. Это в школе нужно было делать, еще и шапку носить. Мама, я на кого похож? Я снимаюсь и что? А, да? Кстати, мами! А сейчас все, только лечиться и пить отвары и травяные сборы. Мы отправим, если что. Этот уже хорошо настоялся, друзья. Даже цвет такой желтоватый. Ну, ничего. Сюда падают всякие веточки, листва, букашки всякие. Это все природные добавки. От этого ничего не будет. Этот даже какой-то солоноватый. Может, это и не с березы совсем. К 2030 году количество иностранных студентов-медиков в России может достичь 117 тысяч. А наши ездят куда-нибудь учиться. А куда ездить? В Китай? Там военно-полевая медицина очень странная. И помните главную врачебную поговорку. Не стоит заниматься самолечением. Это опасно. Гораздо безопаснее лечить других. Так и золото дорожает. Все центробанки скупают его в невероятных количествах. В американских телевизорах появились люди, которые начали рассказывать про суперкризис и крах доллара. Сколько я живу, столько и этим рассказам. Они себя сколько надо напечатают и лишнее еще на Украину отправят.
Финцы накидали Мадонне полную панамку за то, что та сфотографировалась в шапке-ушанки со звездой. Бабку надо срочно сюда, а то Кадышева устала. На песню года пока пускать не нужно, пусть обкатает шоу по сельским ДК. Дидя признался, что убил Тупака Шакура. Бьют его, видать, в тамошнем ШИЗО. Сейчас он признает, что и Кеннеди пристрелил. С системой шутки плохи, каким бы ты рэпером не был. Дорогие люди, помните, мы все немного выходцы из Африки. Ну и о погоде в Москве настали холода. Что нападало, тут же замерзло. Транспортный коллапс продолжается. Уважаемые москвичи и гости столицы, помогайте друг другу в это тяжелое время. Мужик голосует, давай подвезем. Давай. Замерзнет. Здрасте, подбросить вас? Здрасте, ой, как приятно, что остановились. Да, что-то замерз. Одну остановочку тут. А это не вы в папиных дочках снимались? Я. Ой, спасибо, что узнали. Как приятно. Да у нас небольшой разговор о коррупции. Представьте, 2019 год, Краснодар. Андрею Селиванову 38 лет. Он простой учитель математики с зарплатой 35 тысяч в месяц. Жена, дочь, ипотека, ничего необычного. Но вот что он делал каждый июнь. Он продавал ответы на ЕГЭ. По 50 тысяч с одного человека, с гарантией 80 плюс баллов. Схема до простоты страшна. Андрей работал на пункте проверки экзаменов. За один день до ЕГЭ экзамены привозили в запечатанных конвертах. Он приходил раньше всех, вскрывал, фоткал и запечатывал обратно. Директор ему доверял, а проверок не было. Ответы на ЕГЭ он выкладывал в закрытый телеграм-канал. Родители, которые не были уверены в своих чадах, передавали Андрея из рук в руки через сарафанное радио. За 4 года примерно 4000 учеников. Заработал в районе 30 миллионов рублей. И самое странное, он жил как раньше. Та же хрущевка, та же Лада. Деньги вывозил в крипту на холодные кошельки. Даже жена ничего не знала. Пока однажды ночью, видимо, в порыве ревности, не взяла у него телефон, в котором прочла сообщение: «Андрей Павлович, скиньте мне физику, завтра сдаю». В итоге скандал, признание, и тут совершается главный удар. Их дочь годом ранее сдавала ЕГЭ сама, набрала 68 баллов, и из-за этого не попала на бюджет. А тысячи чужих детей получили 90 плюс баллов благодаря ее отцу. На утро жена пошла в прокуратуру и сдала собственного мужа. Но мы ж его просили, как мы говорили, уходи в завязку, Коля, Коля, ты уже деду. У тебя же просто никакого творческого роста, и погоришь по мелочи.